Перед нами Авачинская бухта. Скалы, камни, и на этих камнях царь Сивуч. Северный морской лев. Здоровенный, рыжий, с гривой, как у настоящего. Лежит, орет и глядит на всех сверху вниз. Просто батя. Вокруг него движуха. Самки, детеныши, молодые самцы. Кто-то пытается лечь поудобнее, кто-то пихается, кто-то получает оплеуху ластой. Короче, типичная семья на юге, если бы все были мокрые и весили по полтонны. Стоим в тишине, смотрим на него, и все встает на свои места. Иногда быть главным — это просто лежать и рычать. Короче, на Камчатке ты встречаешь настоящих альфачей. Нормально говоришь? Некоторые из них весят 700 кило, воняют рыбой и лежат на камне, и все равно вызывают уважение.